Перебрался из холода в теплые края. Жаль, что ты уже моя, я бы хотел тебя заново завоевать. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново завоевать. Заново. Не прошло и полгода, как я влюбился в тебя снова. Моя память хуёвая, но я не забуду ту встречу. Я уже тогда знал, что среди всех ты самая умная. И все мои проблемы пропали на фоне твоего присутствия. Я не брал деньги у мамы и папы, их не было рядом, но мои зарплаты стали покрывать всю тоску и утраты. Я не нуждаюсь, это моя проблема. Я благодарен, спасибо вам за гены. Сам возводил для себя все эти стены. Сам понял, что нужно делать, чтобы быть первым. Сам понял, как стать белее среди белых. Самым белым среди белых, но отдавал, не прося взамен, чтоб понять всю суть проблем. Ошибался чаще день, ошибался каждый день. Только я и моя тень. All the bitches want my fame. And again, again. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново завоевать. Перебрался из холода в теплые края. Жаль, что ты уже моя, я бы хотел тебя заново завоевать. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново завоевать. Заново. Не прошло и полгода, как я влюбился в тебя снова. Моя память хуёвая, но я не забуду ту встречу. Я уже тогда знал, что среди всех ты самая умная. И все мои проблемы пропали на фоне твоего присутствия. Я не брал деньги у мамы и папы, их не было рядом, но мои зарплаты стали покрывать всю тоску и утраты. Я не нуждаюсь, это моя проблема. Я благодарен, спасибо вам за гены. Сам возводил для себя все эти стены. Сам понял, что нужно делать, чтобы быть первым. Сам понял, как стать белее среди белых. Самым белым среди белых, но отдавал, не прося взамен, чтоб понять всю суть проблем. Ошибался чаще день, ошибался каждый день. Только я и моя тень. All the bitches want my fame. And again. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново завоевать. Перебрался из холода в теплые края. Жаль, что ты уже моя, я бы хотел тебя заново завоевать. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново завоевать. Заново. Не прошло и полгода, как я влюбился в тебя снова. Моя память хуёвая, но я не забуду ту встречу. Я уже тогда знал, что среди всех ты самая умная. И все мои проблемы пропали на фоне твоего присутствия. Я не брал деньги у мамы и папы, их не было рядом, но мои зарплаты стали покрывать всю тоску и утраты. Я не нуждаюсь, это моя проблема. Я благодарен, спасибо вам за гены. Сам возводил для себя все эти стены. Сам понял, что нужно делать, чтобы быть первым. Сам понял, как стать белее среди белых. Самым белым среди белых, но отдавал, не прося взамен, чтоб понять всю суть проблем. Ошибался чаще день, ошибался каждый день. Только я и моя тень. All the bitches want my fame. And again. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново завоевать. Перебрался из холода в теплые края. Жаль, что ты уже моя, я бы хотел тебя заново завоевать. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново завоевать. Заново. Не прошло и полгода, как я влюбился в тебя снова. Моя память хуёвая, но я не забуду ту встречу. Я уже тогда знал, что среди всех ты самая умная. И все мои проблемы пропали на фоне твоего присутствия. Я не брал деньги у мамы и папы, их
не было рядом, но мои зарплаты стали покрывать всю тоску и утраты. Я не нуждаюсь, это моя правда. Я благодарен, спасибо вам за ген. И сам возводил для себя все эти стены. Сам понял, что нужно делать, чтобы быть первым. Сам понял, как стать белее среди белых. Самым белым среди белых, man. Отдавал, не прося взамен, чтоб понять всю суть проблем. Ошибался чаще день, ошибался каждый день. Только я и моя тень. All the bitches want my fame. And again, again, again. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново, заново завоевать. Перебрался из холода в теплые края. Жаль, что ты уже моя, я бы хотел тебя заново завоевать. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново завоевать. Заново. Не прошло и полгода, как я влюбился в тебя заново. Моя память хуёвая, но я не забуду ту встречу. Я уже тогда знал, что среди всех ты самая умная. И все мои проблемы пропали на фоне твоего присутствия. Я не брал деньги у мамы и папы, их не было рядом, но мои зарплаты стали покрывать всю тоску и утраты. Я не нуждаюсь, это моя правда. Я благодарен, спасибо вам за ген. И сам возводил для себя все эти стены. Сам понял, что нужно делать, чтобы быть первым. Сам понял, как стать белее среди белых. Самым белым среди белых, man. Отдавал, не прося взамен, чтоб понять всю суть проблем. Ошибался чаще день, ошибался каждый день. Только я и моя тень. All the bitches want my fame. And again, again, again. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново завоевать. Перебрался из холода в теплые края. Жаль, что ты уже моя, я бы хотел тебя заново завоевать. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново завоевать. Заново. Не прошло и полгода, как я влюбился в тебя заново. Моя память хуёвая, но я не забуду ту встречу. Я уже тогда знал, что среди всех ты самая умная. И все мои проблемы пропали на фоне твоего присутствия. Я не брал деньги у мамы и папы, их не было рядом, но мои зарплаты стали покрывать всю тоску и утраты. Я не нуждаюсь, это моя правда. Я благодарен, спасибо вам за ген. И сам возводил для себя все эти стены. Сам понял, что нужно делать, чтобы быть первым. Сам понял, как стать белее среди белых. Самым белым среди белых, man. Отдавал, не прося взамен, чтоб понять всю суть проблем. Ошибался чаще день, ошибался каждый день. Только я и моя тень. All the bitches want my fame. And again, again, again. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново завоевать. Перебрался из холода в теплые края. Жаль, что ты уже моя, я бы хотел тебя заново завоевать. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново завоевать. Заново. Не прошло и полгода, как я влюбился в тебя заново. Моя память хуёвая, но я не забуду ту встречу. Я уже тогда знал, что среди всех ты самая умная. И все мои проблемы пропали на фоне твоего присутствия. Я не брал деньги у мамы и папы, их не было рядом, но мои зарплаты стали покрывать всю тоску и утраты. Я не нуждаюсь, это моя правда. Я благодарен, спасибо вам за ген. И сам возводил для себя все эти стены. Сам понял, что нужно делать, чтобы быть первым. Сам понял, как стать белее среди белых. Самым белым среди белых, man. Отдавал, не прося взамен, чтоб понять всю суть проблем. Ошибался чаще день, ошибался каждый день. Только я и моя тень. All the bitches want my fame. And again, again, again. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново завоевать.
Перебрался из холода в теплые края. Жаль, что ты уже моя, я бы хотел тебя заново завоевать. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново завоевать. Заново. Не прошло и полгода, как я влюбился в тебя заново. Моя память хуёвая, но я не забуду ту встречу. Я уже тогда знал, что среди всех ты самая умная. И все мои проблемы пропали на фоне твоего присутствия. Я не брал деньги у мамы и папы, их не было рядом, но мои зарплаты стали покрывать всю тоску и утраты. Я не нуждаюсь, это моя проблема. Я благодарен, спасибо вам за гены. Сам возводил для себя все эти стены. Сам понял, что нужно делать, чтобы быть первым. Сам понял, как стать белее среди белых. Самым белым среди белых, но отдавал, не прося взамен, чтобы понять всю суть проблем. Ошибался чаще день, ошибался каждый день. Только я и моя тень. All the bitches want my fame. And again, again, again. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново завоевать. Перебрался из холода в теплые края. Жаль, что ты уже моя, я бы хотел тебя заново завоевать. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново завоевать. Заново. Не прошло и полгода, как я влюбился в тебя заново. Моя память хуёвая, но я не забуду ту встречу. Я уже тогда знал, что среди всех ты самая умная. И все мои проблемы пропали на фоне твоего присутствия. Я не брал деньги у мамы и папы, их не было рядом, но мои зарплаты стали покрывать всю тоску и утраты. Я не нуждаюсь, это моя проблема. Я благодарен, спасибо вам за гены. Сам возводил для себя все эти стены. Сам понял, что нужно делать, чтобы быть первым. Сам понял, как стать белее среди белых. Самым белым среди белых, но отдавал, не прося взамен, чтобы понять всю суть проблем. Ошибался чаще день, ошибался каждый день. Только я и моя тень. All the bitches want my fame. And again, again, again. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново завоевать. Перебрался из холода в теплые края. Жаль, что ты уже моя, я бы хотел тебя заново завоевать. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново завоевать. Заново. Не прошло и полгода, как я влюбился в тебя заново. Моя память хуёвая, но я не забуду ту встречу. Я уже тогда знал, что среди всех ты самая умная. И все мои проблемы пропали на фоне твоего присутствия. Я не брал деньги у мамы и папы, их не было рядом, но мои зарплаты стали покрывать всю тоску и утраты. Я не нуждаюсь, это моя проблема. Я благодарен, спасибо вам за гены. Сам возводил для себя все эти стены. Сам понял, что нужно делать, чтобы быть первым. Сам понял, как стать белее среди белых. Самым белым среди белых, но отдавал, не прося взамен, чтобы понять всю суть проблем. Ошибался чаще день, ошибался каждый день. Только я и моя тень. All the bitches want my fame. And again, again, again. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново завоевать. Перебрался из холода в теплые края. Жаль, что ты уже моя, я бы хотел тебя заново завоевать. Заново не понимаю самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново завоевать. Заново. Не прошло и полгода, как я влюбился в тебя заново. Моя память хуёвая, но я не забуду ту встречу. Я уже тогда знал, что среди всех ты самая умная. И все мои проблемы пропали на фоне твоего присутствия. Я не брал
деньги у мамы и папы, их не было рядом, но мои зарплаты стали покрывать всю тоску и утраты. Я не нуждаюсь, это моя правда. Я благодарен, спасибо вам за гены. Сам возводил для себя все эти стены. Сам понял, что нужно делать, чтобы быть первым. Сам понял, как стать белее среди белых. Самым белым среди белых, но отдавал, не прося взамен, чтоб понять всю суть проблем. Ошибался чаще день, ошибался каждый день. Только я и мать. All the bitches want my fame. And again, again, again. Заново не понимаю, самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново, заново завоевать. Перебрался из холода в теплые края. Жаль, что ты уже моя, я бы хотел тебя заново завоевать. Заново не понимаю, самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново, заново завоевать. Заново. Не прошло и полгода, как я влюбился в тебя заново. Моя память хуёвая, но я не забуду ту встречу. Я уже тогда знал, что среди всех ты самая умная. И все мои проблемы пропали на фоне твоего присутствия. Я не брал деньги у мамы и папы, их не было рядом, но мои зарплаты стали покрывать всю тоску и утраты. Я не нуждаюсь, это моя правда. Я благодарен, спасибо вам за гены. Сам возводил для себя все эти стены. Сам понял, что нужно делать, чтобы быть первым. Сам понял, как стать белее среди белых. Самым белым среди белых, но отдавал, не прося взамен, чтоб понять всю суть проблем. Ошибался чаще день, ошибался каждый день. Только я и мать. All the bitches want my fame. And again, again, again. Заново не понимаю, самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново, заново завоевать. Перебрался из холода в теплые края. Жаль, что ты уже моя, я бы хотел тебя заново завоевать. Заново не понимаю, самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново, заново завоевать. Заново. Не прошло и полгода, как я влюбился в тебя заново. Моя память хуёвая, но я не забуду ту встречу. Я уже тогда знал, что среди всех ты самая умная. И все мои проблемы пропали на фоне твоего присутствия. Я не брал деньги у мамы и папы, их не было рядом, но мои зарплаты стали покрывать всю тоску и утраты. Я не нуждаюсь, это моя правда. Я благодарен, спасибо вам за гены. Сам возводил для себя все эти стены. Сам понял, что нужно делать, чтобы быть первым. Сам понял, как стать белее среди белых. Самым белым среди белых, но отдавал, не прося взамен, чтоб понять всю суть проблем. Ошибался чаще день, ошибался каждый день. Только я и мать. All the bitches want my fame. And again, again, again. Заново не понимаю, самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново, заново завоевать. Перебрался из холода в теплые края. Жаль, что ты уже моя, я бы хотел тебя заново завоевать. Заново не понимаю, самого главного. Если бы ты могла знать, как я хочу тебя заново, заново завоевать. Заново. Не прошло и полгода, как я влюбился в тебя заново. Моя память хуёвая, но я не забуду ту встречу. Я уже тогда знал, что среди всех ты самая умная. И все мои проблемы пропали на фоне твоего присутствия. Я не брал деньги у мамы и папы, их не было рядом, но мои зарплаты стали покрывать всю тоску и утраты. Я не нуждаюсь, это моя правда. Я благодарен, спасибо вам за гены. Сам возводил для себя все эти стены. Сам понял, что нужно делать, чтобы быть первым. Сам понял, как стать белее среди белых. Самым белым среди белых, но отдавал, не прося взамен, чтоб понять всю суть проблем. Ошибался чаще день, ошибался каждый день. Только я и мать. All the bitches want my fame. And again, again, again.